Добрый день. Очень часто я встречаюсь с такой поломкой, и почему-то она часто проявляется на 500-й вышивалке, GNM 500E. Ну, в принципе, 350-я, 300-я, 200-я тоже такое я встречал. 550 я пока не встречал, но эти машины только у нас появились, как бы, там тоже такое, скорее всего, будет. У меня нет видео, по-моему, нет видео, да, у меня такой поломки, чтобы вам показать именно, как оно проявляется. Короче, машинка работает, и появляется какой-то стук. Стук нестабильный, пару стежков стука нет, потом один раз стуканет, потом 3 раза подряд, потом долго не стучит. И при этом даже ощущение, что пальцы немножко дергаются. Вот. И человек не понимает, где искать причину. И она действительно вполне странно выглядит и совершенно нелогичное объяснение. Но, тем не менее, объясняется очень легко и просто. Я уже не раз говорил, я даже спорю с механиками, причем с ребятами со стажем, я спорю сильно. То есть меня уверяют, что регулировка на вышивальной машине, челночного устройства, вот подхода к иголке такая же, как на обычных машинах. А я говорю нет. И вот именно в этом и кроется ответ. То есть у нас что получается? Игла, поднимаясь наверх, с нижнего своего пика, должна подняться, грубо говоря, на 2 мм, и носик подходит к иголочке. Это регулировка стандартная на средней ткани промышленной универсальной машины. Когда мы настраиваем на тонкую ткань, мы делаем подход раньше. Допустим, на 1,5 мм игла поднялась, носик заходит. Зачем делать раньше? Чтобы раньше сбросило. Чем раньше сбросит, тем сильнее можно ослабить нитку сверху, чтобы не было сборки. На тонкой ткани это важно. На машинах с широким зигзагом, если у тебя челночное устройство не ездит одновременно с иголкой, а так уже таких машин не делают, к сожалению. Как когда-то была там Радом, например, там у Ремольди была такая машина. Ну, было много фирм европейских, где была такая система. Там, к сожалению, уже, конечно, другие цифры. То есть там приходится, если у тебя правый укол на зигзаге, если у тебя, допустим, правый укол, он первый, там у тебя, допустим, выход 1 мм подъем иголки. Да, правый первый получается. А левый уже получается, даже зигзаг, левый уже с запозданием. Значит, левый, допустим, там 3 мм подъем, да? Понимаете разницу? То есть у нас наиболее вероятный пропуск с правой стороны, вот на машинах с горизонтальным челночным, а с качающимся вертикальным, наоборот, там первый укол с левой стороны. Значит, там более вероятный пропуск. Потому что маленький напуск нитки, она всего на миллиметр поднялась, грубо говоря, там, или на миллиметр с небольшим, и носик пытается выйти в петлю. Значит, на вышивальных машинах я обычно настраиваю их на опережение, то есть, чтобы был раньше захват нитки и раньше сброс. Насколько важен ранний сброс на вышивалках, я не знаю, я не вижу здесь проблем со сбросом нитки. Но почему-то, когда у тебя подход, не дай бог, поздний, а то и просто нормальный, она начинает постукивать. У нас, ну, собственно, это проблема со сбросом, наверное. Нитка вовремя не скидывается, она провисает там, потому что лапка же не прижимает нормально ткань, да, у тебя все болтается, может, с этим связано как-то. Короче, на вышивалках, на любых, это жима промышленная, это какая-то левый там бразер 150, там неважно. В любом случае у тебя надо челночное регулировать на опережение, чтобы оно хватало как можно раньше. Но напуск какой-то должен быть. Я сейчас так сделал, например. Сейчас я вам покажу близко. Но у меня все равно она поднимается где-то на миллиметр, допустим, даже чуть больше миллиметра. Это нормально. Я вам сейчас покажу, как... Вообще вот челночный горизонтальный, у них напуск нитки больше, как правило, настраивается. Но тут и сброс нити облегченный, поэтому тут это безболезненно можно сделать. Можно сделать довольно низкое положение иголки, опускаешь игловодитель, чтобы оно имело возможность подняться и образовать больше напуск нити, чтобы челночное позже к нему подошло, и все равно оно петлить снизу не начинает. То есть здесь можно так сделать. Сейчас сколько в миллиметрах, я не могу сказать. Миллиметр полтора, наверное, есть. А можно было бы настроить, и чтобы у нее был напуск, допустим, подъем игловодителя на 3 мм. Вот тогда бы она стучала. Вот она сейчас стучала. Вот сейчас я его подрегулировал снизу под шестереночки. Я вам покажу, как должно выглядеть вот, настройка
челночного устройства захвата нитки с иголки. Но подчеркиваю, здесь зигзага нету, что удобно. То есть ты настроил и все. Если у тебя пропусков нет сейчас, их не будет и потом. То есть здесь нету зигзага, поэтому все намного проще. Вот. Для горизонтального челночного это довольно ранний захват. Довольно ранний захват. Видите? Довольно ранний захват. И вот сейчас она будет работать очень хорошо. Вот должно быть так. Ну, плюс-минус, конечно же. Так, ну что, проверяем автозаправщик. Он не работает. А чего это он не работает? Подожди. Еще раз. Работает. Игла была не в нижней позиции. Так, пялец у меня нет от машинки, а мне надо ее проверить. Что я делаю? Выбираю любой рисунок. И буду пяльцем водить как хочешь. Мне надо звук послушать. Ну и качество шва посмотреть. Но что я вышлю, это мое дело. То есть, возможно, это будет буква Х. Может, что-то даже похуже. Хорошо. У меня руки очень сухие. Из-за этого очень чувствительная кожа у меня вот на пальцах. Я чувствую прямо малейшее. Но у меня проблема, что на меня плохо дисплей реагирует. Блин. Вот обрезал палец, включилось. Дети бывают в Макдональдсе, просят папа что-то купить. Там как бы я не очень люблю эту пищу, но бывает хотят они. Эти аппараты, блин, они на мои руки плохо реагируют. Тоже. Подожди. Ниточку уберем эту. Ну вот, звук сейчас хороший. Откуда я знаю про плохой звук? Они мне скинули на Viber, по-моему, видео. Ой, там такой страшный грохот был, но он мне знаком просто. Я вам это видео сюда не выкладываю, оно будет в низком качестве, во-первых. Во-вторых, мне нужно разрешение клиента. Ну, как бы... Я вот сейчас подумал, а ведь элементарно сделать машинку для ручной вышивки из машинки горизонтальной любой. Все поснимать и сделать чисто под вышивку, ну, чтобы руками двигать пальцы, да, в ручном режиме. Хорошая идея. Нет, все хорошо. Да, рисунок какой-то дикий. Ну ладно. Ну что, я показал просто совершенно заурядный совершенно ремонт, обычная регулировка, обычная настройка. Но если не знаешь, можешь рыться там полгода и фиг найдешь. Вот такая причина бывает у такой неисправности. Все, ребят, спасибо, что вы меня смотрите. Пока.